День, ребята, в сегодняшнем видео я хочу вам показать, как я буду точить пилку. Значит, она вообще-то натачивается напильником, но я буду болгаркой точить ее. Я вам буду показывать. Таким образом, это старая пилка, мне ее вообще не жалко. Зубчики наточенные. Если кому-то понравилось мое видео, ставим лайки, подписываемся на мой канал, ожидаем новых видео. До новых встреч, ребят.